Кулак, он когда един, он обретает некую твердость. Ладошка тоже. Без всех пальцев она не сможет удерживать все у себя в руке. Поэтому мы должны держаться вместе. И закон для всех писан один. Делай добро, будь сильным, не изменяй себе, и все будет у тебя хорошо. Я очень искренне этого желаю, Роберт этого желает, чтобы у тебя, мой друг, всегда все было хорошо. Будь ты мужчина, будь ты женщина, просто не мешай другим жить и не мешай себе жить, потому что ты вправе за свою жизнь. Ты рожден в этот мир, чтобы сказку сделать былью, чтобы сотворить свою новую историю.